Всем привет! Мы опять с вами на канале Drift Racer. Вот. Сегодня будем менять масло на BMW E36. Фильтра поменяем все. Свечи поменяем. Ну и по мелочи еще посмотрим. Так что вот так вот следите. Полетели. Я, минуя мир иной, иду по мостовой. Каждая минута в кайф, целый мир под ногой. Час пики, любимый город, хоть от счастья лети. Где твоя удача, брат? Нам с тобой по пути. Итак, короче, мы начинаем менять масло. Для того, чтобы открутить масляный фильтр, берем головку на 36. И все, это надо. И просто откручиваем крышку. Вот так. О, да. Ну, уже фильтр такой, конечно, печальненький. Все, снимаем воздушный фильтр. Вообще, в 36-м кузове вообще так легко его снимать, не знаю, первый раз вижу такое. Давай. Потекло? Еще, давай. Давай. Все, хорош. Так, меняем свечи. Откручиваем крышку. Настроена туда, где тепло. Ты мой друг, если что, ты стоишь, а не просто трепло. Твой шанс где-то рядом, используй его. Ведь кому ты нужен здесь, кроме себя самого. Каждый хочет знать, где и в чем его ремесло. Выкручиваем свечи, головка на 21. Рекламная пауза, можно попить чайка. Достаем мановский фильтр. И небо поможет нам, небо поможет все взять. И небо поможет нам, небо поможет нам. После того, как поменяли масло, для того, чтобы на приборке сбить inspection, включаете зажигание и замыкаете 7-й контакт, одна сторона, и со второй стороны куда-нибудь на массу, на болт какой-нибудь. 7-очка и на массу. Секунд на 10. И выключаете зажигание. Залез в яму и обнаружил на нижнем рычаге порванный пыльник. У меня есть там на другом, на старом рычаге пыльничек. Ну, так как нового нету. Возьмем с того и поменяем. Сейчас снимем этот рычаг, поменяем пыльничек вот этот. Я просто... Поменяли пыльничек. Все, теперь ставим обратно. Смазки туда тоже напихали. Все, отлично. И небо поможет нам, небо поможет все взять. Разобрали пол машины. Да, поменяли масло, а заодно и фары сняли, птицу, проводку, тут лишняк повыбрасывали. То, что не канает. Все лишнее получилось. Все лишнее, да, убрали. Делаем как надо. Потому что некоторые люди собирают под ключ. Так собирают, что просто нужно после них все заново, все перетягивать, все переделывать по-нормальному. Порядочных людей очень мало. В общем, все, поменяли масло, свечи, проводку сделали. Порядочек. Тачка собрана. Все, огни. Можно лететь. Отлично. Все, пока-пока.